Какие у нас детки, а? Какие? Нянечка пришла. Да, хорошенькие, правда? Конечно, конечно. Где там наша звездочка? Космос влюблен. Венера первая. Где там наша звездочка еще? Не вылезла из манежика. Дети прекрасно вылазят уже. У них есть дырочка. Да? Звездочка, давай сюда. Белая тетя к вам пришла. А не, вот принесла пылесос. Они тут его знакомство проводят. Они уже знакомы, конечно. Ничего, дети не боятся. Звездочка проснулась писать на пеленочку. Умница. Ты наша умница. Вот, пожалуйста, ребенок. И пошла гулять. Вот сейчас вылезет в дырочку. У них есть здесь дырочка вот такая. Две дырочки даже. Выходи. Давай, давай, мы тебя ждем здесь. Вот эта малышня. Что, белая тетя от вас спряталась на диван? Вот она, звездочка выпала. Вышла. Будем делать уборку вместе. Взрослые гуляют на улице, а малыши будут помогать мне пылесосить сейчас. Три девчонки и два мальчишки. Солнышки наши. Комету завалили, завалили девочку. Пьют водичку. Смешные животные, а? Все, началась игра. Этуаль, давай вылазь. У нас вот он все домики на диване для уборки. Этуаль уже, конечно же, так, дай сюда. Отдай, отдай, пожалуйста. Она тут все вкусняшки собирает. Все, нельзя. Давай слазь. Детки, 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 конфетки, детки, конфетки. Какие же они хорошенькие. Деточки мои. Венерочка. Звездочка. Комета! Да. А это у нас Петька. Юпитер. Петрушка. Ты Петрушка. Ты знаешь, что ты Юпитер, Питер, Пятачок еще можно сказать. Он требовал сегодня, чтобы его взяли на диван. На кровать. А космос тут что делает? Ползает. Шкода шкодная. Деткам сегодня нашим 42 дня. Они так хорошо играют. Вот в эту веревочку таскают, ее тянут. Девчоночки наши. Венера, звездочка. Кнопочек уже ушки поднимаются. Да, мои куколки! Да, мои куколки! Вон, смотрите, куда он хочет. Вот, вот так он мне сегодня просился утром. Возьми меня на кроватку. Вот это вот единственный пес, который требует, чтобы его взяли. Я, главное, здесь на полу, а ему надо на кровать. Вот так мы требуем. Вот так. Угу. Нет, Пятачок. Нет, Петруша. Как мы тебя будем называть? А, Петруша. Ты Петруша.